Ветер осенний в лесах подымается. Иван Бунин. Ветер осенний в лесах подымается, шумно по чащам идет, мертвые листья срывает и весело в бешеной пляске несет. Только замрет, припадет и послушает, снова взмахнет, а за ним лес загудит, затрепещет, и сыплются листья дождем золотым. Веет зимою, морозными вьюгами, тучи плывут в небесах. Пусть же погибнет все мертвое, слабое и возвратится во прах. Зимние вьюги, предтечи весенние, зимние вьюги должны похоронить под снегами холодными мертвых к приходу весны. В темную осень земля укрывается желтой листвой, а под ней дремлет побегов и трав прозябание, сок животворных корней. Жизнь зарождается в мраке таинственном, радость и гибель ея служат нетленному и неизменному, вечной красе бытия.